Краснодара нашла под забором грязного пьяного мужчину. Дома помыла его, оказался золотым человеком. Вот так я и познакомился с моей семьей. Согласно ее мировоззрению, она могла умереть в любой момент. Трагедия в том, говорила она, что это не происходит.
Может, как-нибудь еще с тобой увидимся? Да. Какое-то небаланс я состояние.
Ты будешь, блядь, ты будешь это делать, слушай меня сюда, блядь. Один друг, он стоил другом снять непрерывно. Но каждый день последний день. Он пробовал на прочность этот мир каждый день. И оказался прочнее.
больше умереть. Я просто не хочу жить. Надеюсь, в этом есть смысл. Я надоело стараться, причем зря. Мне надоело искать дурачок под помойкой. Я устал слышать о том, какие все вокруг счастливые, кто-то я по утрам верит. Let's go, Blady. Тима, Крейс, тебе за моем сердце дырка. Мне нужна таблетка, хотя бы половинка. Но нет, без ссылки в чуть-чуть весь раз.